Присел позавтракать. А Пашка струнит рыбу. Такой прям приятнее. Хороший? Такой, ну, маленький. Совсем. Ну, хоть окунь. А то одни судаки. Ну, выкажи. Ой, Хороший. хороший какой. Хороший окунярик. Ты доволен рыбалкой-то? Я очень. Ну-ка. Главное, чтобы он мне ничем не испачкал своими какашечками. Сумка у нас, конечно, прям под таких рыб, но если мы еще всю наловим, то мы ее даже не донесем. Оставайтесь с нами.